coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming. Приветствую всех, с вами Холдым, и мы продолжаем проходить игру 5 ночей у Фредди. Да, я решил, сейчас за окном у меня опять та же самая тень, у меня рядом мой любимый чаек, и я подумал, а почему бы нам бы еще одну серию не записать? Вот, так, на кухне опять звуки, это Чика. Будем действовать в этот раз более оперативно, но не тратить свой заряд попуску. Ну прям без какой-то паники. Первая игра просто была у меня паника, потому что вообще происходило то, что я не планировал. Ну, вы сами знаете. Куча пасхалок, которые первые вообще именно попадаются очень редко, а попались мне они сразу несколько штук. Они обычно все пасхалки попадаются где-то на 6-7 ночи. Это самые такие ночи, где происходит самый ад. Ай, надо не тратить заряд, вот те. Так, сидим, не тратим. Ну, изредка так поглядываем. 85, это получается 25% на час. Но это как-то не очень, нужно меньше. Я слышу шаги. А, понятно, в коридоре сейчас. Так, давайте глянем на студию, потому что там Фредди скоро должен будет сойти со сцены. Либо в этой ночи, либо в следующей, в 4-й. Примерно в эти ночи он начинает быть более-менее активным. Да. А, она пропала. Пипец, она быстро так телепортируется, быстренько так отошла от дверей. Побыла там минутку, или даже меньше минуты, и отошла. Нормальненько так. Там еще, если кто не понял, там в звонке говорилось, там охранник нам предлагал именно дать себя поймать и притвориться мертвым. Как раз таки отчасти его план работает, потому что если мы не будем, когда мы потеряем всю энергию, мы не будем двигать мышкой, то Фредди даст нам дополнительные пару секунд, ну, на то, чтобы прожить ночь. Из-за этого отчасти его предложение оказалось нам полезным. Но, разумеется, он предлагал притвориться мертвым и посмотреть, что будет, если они засунут тебя в костюм. Точнее, если ты притворишься мертвым, они могут подумать, что ты эндоскелет и засунут тебя в пустой костюм, не насаживая тебя на эти самые, ну, на детали эндоскелета. Вот. Но я как-то не очень горю желанием, чтобы меня поймали какие-то роботы и попытались меня запихнуть даже в обычный костюм. Хрен его знает, что произойдет. Ой, бля. Он бежит. Я не знаю, просто я привык, что эта собака, когда бегает, я не знаю, четкий ли это факт, но, как я слышал именно, обычно почему-то активно только Чика. Уже почти 3-й час ночи, а Чика только активно и бегает тебе туда-сюда. Там на кухне что-то готовит. Собак сидит там. Ну, нормально. Ну, еще плюс этой игры, за то, что я ее люблю, она полностью рандомна. Как ни странно, я уже даже играл, можно так сказать, пару партий, как ни странно, я уже сыграл. Только я не смог пройти. Именно 3-ю ночь. Просто, понимаете, там с записью была проблема. Я забыл именно включить, можно так сказать, чтобы игру сейчас вот именно вы видели ее именно. У вас был бы черный экран в тех предыдущих разах. Вот, повезло, я именно, когда это увидел, я самоубился, можно так сказать, я дал себя сожрать. Просто открыл дверь и ждал скримера. Но, честно говоря, потом я передумал и просто вышел из игры. Потому что не хочется получать скример, хочется его получить вместе с вами. Первый вообще возможный скример. Все. 3-й час, 50%, нормально. Очень даже неплохо, 50%. Ой,
Ты что ж такое-то? Давай. Фредди. Так. Ой, Фреддик. Жаль, это не Фредди какой-нибудь, не Фредди из Рэгдейса. Был бы это из Фредди из Рэгдейса, было бы гораздо приятнее. Он бы был бы ленивым медведем, которому вообще на все похрену. Он бы вообще бы ко мне даже не попытался бы пойти, и Бонни бы завел бы со мной беседы, думаю, с чайком пришел, с моноклем. Эх, но жаль, это реальный ФНАФ, а не Рэгдейс. Так, глянем. Быренько. Что-то один раз в Фоксе активировался и все. Серьезно? Чик, ты там будешь всю ночь сидеть? Она сидит сейчас там просто на кухне. А, она наконец-то свалила. Только об этом сказал, да, она тут же свалила с кухни. Она тут же ушла оттуда. Нормально. Так. О, он напевает свою песенку. Дам-дам-дам-дам-дам. Дам-дам-дам-дам-дам. Ой. Что-то слишком легко. Честно, вот, обидно. Даже отчасти... Ой, а он сбежал со сцены. Я видел его глаза. Я видел глаза Фреддика. Да, собаку. Теперь все, контролем его теперь. Все, собака сбежал. И Бонни сбежал. Все сбежали. Так, они все в коридорах. Блин, как будто Фредди сказал фас, и они все сбежались. Но уже поздно. Для вас уже поздно, собаки, потому что у меня уже процентов довольно-таки. Блять, Фреддик, ты куда? А, понятно, почему его там нет. Там сейчас Бонни стоит. Как я понял именно по системе, если там будет стоять в центре аниматроник, то Фредди не будет видно вообще. Только когда именно никого там не будет, мы увидим его. Увидим его глаза. Во! Вот теперь мы его видим. А во всех остальных случаях ни хрена. Го проверим, потому что эти собаки любят телепортироваться. Как ни странно, это реально очень непонятно, когда они телепортируются, просто буквально. За одну поломку камеры они могут сразу телепортироваться. Тихо. Так. Никого нет. Контроль, еще раз контроль. Контролим собак. Так, это все на месте. Так. Так, кажись, отошла. Агась. Шаги не подвели. Честно говоря, Чика самая лучшая, по моему мнению, вообще. Этот аниматроник, так как именно ее видно лучше всего, именно когда она стоит у двери. Прям морда высвечивается. А когда Фокси, когда тут Бонни стоит, то тут видно только тень. Ее хрен разглядишь. Как мне вот тяжело было понять, когда он ушел, когда нет. Где Фредди, конечно, непонятно. Но, как понятно, он еще не сбежал. Я не слышал смеха. Смеха не слышно, значит, не сбежал еще. Неужели мы уложимся где-то в 10%? Уложимся где-то в 10%. Давайте в 10. Да! Прям так ровненько. 10% на тебе 6 часов. А зашибись. Нормальненько, неплохо. 4-я ночь. Давайте пройдем и 4-ю ночь и закончим, я думаю. Думаю, это нормально будет. 4-я ночь. 5-ю ночь мы и 6-ю оставим на следующую серию. Потому что, скорее всего, эта серия будет... Ну, как сказать? Скорее всего, ну... Это будет просто попытка именно пройти эту чертову ночь. Ну, по правде, надо будет еще подумать, вообще, буду ли я выкладывать на канал именно серию, где я буду постоянно проигрывать, когда буду проходить ночи. Особенно 6-ю и 7-ю. И их-то хрен пройдешь. Блин, уже? Мне же не говорили. Он уже вылазит. Как так быстро-то? Ой-ой-ой. Плохая новость. Очень плохая новость, товарищ. Try to hold
Да, он просит нас проверить эти костюмы в задней комнате. Эх, братан, ну, я тебе скажу, но ты там не выживешь. Я тебе очень сочувствую, но ты маловероятно, что выживешь. Потому что, когда тебя насадят на эти хреновые железки, ты хрен знает именно, ну, ты фиг выживешь, ты не выживешь после этого. Да. Блин, этот звонок был коротким. Фредик даже еще не пришел. Ждем. Тратится энергия очень быстро. Нужно где-то уложиться, где-то в 25. Только сказал, и вот уже он сбежал нахуй. Да. Тихо, Фокси. Надо больше Фокси полить, потому что это собака, он скоро забежит, он будет скоро бежать. Так, Фредди палим, надо полить. Первый час. Ну, где-то 20%, 21% где-то нам час у нас уходит. Примерно нормальный сопоставимый ущерб. Надо просто как-то так пытаться не использовать их часто, эти двери. И Фреддика держать как можно сильнее, потому что если это собака... Го гляну на всякий. Чисто так. Для профилактики. Так. Все. Глянули, все. 75%. Так. Фокси. Фокси не сбежал. Повезло еще, что мне гораздо легче переключаться на планшет. Потому что скоро это может мне пригодиться. Так. Никто не сбежал. Эти в коридорах? Непонятно. В кладовке, что ли? Передвинулись. Но смеха Фредди не было, значит, он не перебежал никуда. Блин, непонятно ни хрена. Так, ясно, она стоит у двери. Я слышу эти звуки, это значит, она у дверей. Да, она у дверей. Фреддик на месте. Ладно, держим его. Нормально, 2 часа уже, а он до сих пор не сдвинулся со столовой. Неплохой результат. Главное, чтобы эта собака не двигалась. Эх, даже обидно, по правде, что я опять растерял всю эту атмосферу. Я ее растерял опять и стал что-то слишком спокойным. Тихо. Где Фреддик? Фреддика палим. Так. Так, Чики нет. Это все стоит. Ушел. Слава тебе, Господи. 55%. Палим. Все, не двигаются пока что. Нормально. Держимся. Вы не победите меня, нормально. Тратим мы где-то по 22%. Либо по 12%, либо 22%, либо 12% на час. Это неплохой результат, честно говоря. Если так продолжится, то, возможно, мы доживем все-таки до 6 утра. Но вот на 5-й ночи я уже не уверен, потому что на 5-й ночи Фредди будет активен еще больше. И если он доберется до нас, то нам будет плохо. Так, открываем дверку. Проверка. Никого нет. Так, это на месте все. Так. Пошел нахер. Все. Так, Фреддик. Не, Бонни ушел. Так, Бонни ушел. Они телепортируются. Вот, видели, он телепортировался. Только у двери был, а уже уже в зале находится. Они буквально телепортируются туда-сюда. Так, проверим женский туалет, потому что обычно Фредди туда идет. Я думаю, помнят именно. Там даже теории шли, по правде, про туалет именно. Фредди девочка или все-таки мальчик, потому что он постоянно прятался именно. Он прятался в женском туалете, не в мужском. И все думали, что он девочка. Точнее, предполагали, что он все-таки девочка.
Хотя, какой смысл искать пол у этого, у аниматроника, да и по тем артам вообще, которые я видел, его вообще могли превратить и в бабу, и в мужика, да кого угодно они могли его превратить. Но чаще всего я видел именно фурии эти, фурии арты с ним, с Фредди. А, вот он и Фреддик перебежал. За 4 часа, поздравляю нас. 4 часа он только перебежал в женскую эту раздевалку. Или куда он? А куда он? Куда он перебежал? Секунду, он же обычно вот сюда переходит, или нет? Он должен сейчас на кухне быть. Либо на кухне, либо в туалете. Блин, не тратить зарядку. Давайте, 25%, 4 часа, давайте хотя бы 5 часов. Где они, конечно, непонятно. Все как будто затихли. Блин, они затихли все. Я не слышу. А, в женской вон сидит. Тин Фокси до сих пор не стартанул за все время. Фокси, кажется, за всю ночь. Он сразу активизировался, но он ни разу за всю ночь пока что даже не попытался ко мне побежать. Интересно. Интересненько. Такс. Где Фреддик-то? Наконец-то он в женской раздевалке, как я и говорил. Значит, кто-то там в туалете сидел и его вкрыл. Ну, а теперь мы его видим. Ну и слава богу. Чику не видно? Не видно. Глянем. Шагов пока что не слышно. 5 часов, 18%. Ну, мы где-то в 20% уложились, неплохо. Теперь надо как-то очень сильно экономить. Собака. Фрокси и Фредди глядим. Салка до сих пор там. Так, Фокси глядим и все. Просто смотрим на Фокси. Экономим зарядку. Уйди оттуда. Собака не уходит. Тварь. Так, там уже Чик стоит. О, слава богу. Никого нет. 9%, товарищи. Мы очень близки к проебу. Но очень близки, чтобы проиграть. Блин. Вот хрен. Хрен тебе лысого Чика. Так. Глядим на Фокси. Это единственный, кто может сейчас меня убить. Экономим. 4%. 4%. 3%, товарищ. 3. 3%. Давай. Давай. Один процент. Неужели? Ладно, товарищи. Прощайте. Блин, вот это четко было. Просто в ночь, в ноль. Прям в ноль. Прям в ноль уложились. 5-я ночь, товарищи. Ну, давайте попробуем. Давайте. Давайте. А чё, черт не шутит? На эйфории. На эйфории, может, попробуем? Ну, давайте еще минут 5 где-то. Еще минут 5. 5, я думаю, выдержим. Да? Минут 5 еще. Можно попробовать. Хотя я не знаю. Минут 5. Хотя можно и не начинать. Хотя можно и не надо. Хотя не, давайте. Ну а чё так джестить? Давайте сразу и 5-ю ночь попытаемся. На эйфории. Как раз таки, как где-то в 25 минут уложимся. Так, смотрим. Сразу сбежали? Сразу все сбежали, окей. А вот она, эта билиберда. Непонятная. Я ее оставлю. Все равно она идет где-то пару минут. Быстренько контролимся. Все. Экономим заряд как черти просто. На всякий. Что хер знает. С их телепортацией теперь никогда нельзя быть уверенным, когда кто вылезет. 5-я ночь, товарищи. 5-я ночь. Неужели мы сможем ее пройти все-таки без смерти? Если получится, то это будет просто великая победа. Победа, можно сказать, прям величайшая. Ведь я смогу пройти Five Nights at Freddy's, не умерев ни разу. 5 ночей хотя бы. 6-ю, 7-ю я не отвечаю. Потому что это все-таки довольно... Это усложненная ночь, они еще быстрее будут действовать. И убьют они меня, могут убить меня еще быстрее.
Так. Все. Фреддик пока что не стартанул. Хотя он довольно быстро стартует. Так, на кухне сейчас. Сейчас на кухне она сидит. Пока что она сидит на кухне. Прям приятно. Давайте. Ну, а как я и говорил, ну, а завтра, ну, вот еще кое-что сказать. Ну, завтра именно ждите вы видосик по Forza People. Где-то я так хочу действовать, по правде. Так, все, понятно. Фреддик сбежал с сцены. Ночь, первый час, а уже Фреддик со сцены сбежал. Да. Так, Чика уже на месте. Чика уже здесь. 79%. Где-то 20% на час. Неплохо. Тихо. Давай, быстренько. Бегло так. Они уже все у дверей. Фреддик на месте. Все. Так. Все, смотрим вот так. Чисто такая тактика. Тактика-хуяктика. О, бой не свалил. Нормально. Держимся. Давай. Так, вся еще на месте. Так, перемещение. Да, так и я и знал. Так, Фреддика глядим, Фокси глядим, все. Так, Чик еще на месте. Все, ушла. Слава богу. Так, глядим, Фокси, Фреддик. Ну, его еще в коридоре. Так, они в коридоре, ладно, они не у двери. 2 часа 66%. Ну, опять. Собаки. Так, Фреддик, контролем Фреддика, контролем Фокси. Так, я не буду открывать, потому что, как вы знаете, я думаю, те, кто смотрит, знают именно момент, что Фокси... Он до сих пор там, что ли? Хватит стоять там и энергию жрать. Так, все, Фреддик свалил. Он в женском туалете, да, он в женском туалете. Ой-ой-ой, это плохо. Это не то, что я планировал. Он не должен так быстро идти. Он уже в женском туалете. 55%, неужели? Что-то я разогнался. 55%. Чего так быстро так? Так, Фреддик, Фокси. Быстро проходы чекаем. Все. Ладно, не тратим фонарики вообще. Чисто так, чисто на чили. На чиличах. Все. Глянули Фреддика. Глянули Фокси. Глянули быстро проходики. Все. Экономим в 50%. 50%, блин. 2 часа. Я не знаю, сможем ли мы уложиться все-таки в наш график. Блин, мы не укладываемся. Блин, Фреддик уже близко, он уже идет. Он сейчас на кухню пойдет. Да, я слышу музыку. Он на кухне. Это плохо, 3 часа, он уже почти добрался до нас. Да, следующим его именно пунктом назначения будет именно попадание в мой офис. Точнее, попадание в коридор. Он уже! Чё так быстро-то? 3 часа уже. Блин, 45% 3 часа. Прям трындец тяжело. Контролем. Блять, уже здесь. Суки, уже здесь. Тихо. Уже здесь, блин. Тихо. Так, Фокси контролем. Ладно, контролем Фокси, контролем коридор. Пока что я никого не вижу. Так, давайте это проверим на всякий. Никого, слава богу. 39%. Не знаю, сможем ли мы выжить, но я на это надеюсь. Его в дамочном... Там Чик сидит. В дамском. Как ни странно, Чика стоит рядом с женским туалетом. А вот Фредди почему-то точнее в мужском. Чика стоит в мужском туалете, точнее рядом с мужским туалетом. А Фреддик почему-то и любит прятаться именно в женском. Странновато. Либо это какая-то небольшая шутейка от Скотта Каутона. Все, сидим. Ой-ой-ой-ой-ой. Блин, напряженка, честно говоря. Потому что непонятно, где этот Фредди вообще. Куда он делся? Вот где он? Я ведь его не вижу. Хотя он на камерах должен быть. Он будет прятаться, конечно, на камерах, но...
Он, конечно, прячется на камерах, как более умный. Все-таки он главарь всей этой банды. Банды хренанды. Но он... Ой, блин, 20% как-то мне это не нравится. Кажись, мы все-таки как-то допросрем. Так, ладно, пофигу. Контролем. Так, Фокси. Все. Это... Тихо, давайте. Я хочу доиграть. Если уж проиграем, то проиграем. 25%. 25%, пацаны. 25%. Так. Все. Так, сейчас Фокси скоро стартанет. Фоксимильян. Так, лучше глянуть, тетки. Коридоры глянули. Все, закончили. Чисто так. На чиличих. Чилим, пацаны, это просто чил. Все будет нормально. Я уверен. Мы пройдем эту ночь хренову. Давайте 20%, давайте в 20%, 5 часов. Сука, он уже у двери. Сука, он у двери теперь. А теперь хрен поймешь, когда он нападет, ведь я ведь не знаю его механики, когда он у двери. Блин, хрен его поймешь, когда он нападет. Простите, на нервах просто. Теперь хрен поймешь, когда он нападет. Неужели это конец? 5 часов, товарищи, это конец. Он сломал мне кнопки. Прощайте, пацаны. Мы почти продержались 5 часов. Прям почти. Давай кончится энергия поскорее. Не, кончится энергия пускай. Пожалуйста, кончится быстрее. Быстрее кончается энергия. Я не буду поднимать планшет. Я специально не буду поднимать планшет, товарищи. Сейчас лишь бы сейчас Фокси не пробежал. Я сейчас буду держать, чтобы 4%, чтобы быстрее энергия кончилась. Кончись, пожалуйста. Неужели моя тактика сработает, пожалуйста? Лишь бы кончился энергия. Так, 1%. 1%, товарищи. Держим. Все. Да! Моя тактика сработала, пацаны! Товарищи, моя тактика сработала! А чё так легко? Я прошел! Good job, sport! Майк Шмидт! $120. Да, $120. Я не понимаю, конечно, что это дальше, но дальше идет... Да, дальше идет 6-я ночь. Ну а ее уже мы пройдем уже в следующей серии. Блин, что-то это слишком легко, реально. Я прошел, получается, все Five Nights at Freddy's, не умерев ни разу. А это оригинальная игра, хотя это отчасти понятно, потому что я знаю, как они действуют, я знаю тактику аниматроников. Если бы я впервые играл, то, скорее всего, я бы проиграл бы, потому что по количеству заряда я очень, я такой именно, я бы потратил бы весь заряд, думаю, на 5-й ночи я точно бы сдох. Да и на 4-й тоже очень даже вероятно. Ну ладно. Прошу вас, пожалуйста, заходите в описание, заглядывайте в описание, там будет ссылочка на мой Discord сервер. Пишите комментарии с мнением, предложением игр, или, еще скажите, хотите ли вы еще продолжение, хотите, чтобы я, например, 2-ю часть прошел, или все части вообще Five Nights at Freddy's. Буду рад узнать ваше мнение. Поставьте лайк, если вам понравилось. И с вами я, конечно же, не прощаюсь. Скоро увидимся!